Идет отбор молодых голубей. Перелиняли, вот сейчас их набрасываем. Кого убрать, кого оставить. Сейчас хороший плотный ветер сегодня. Южный. Вот этот. Такую работу показывает молодой. И работа на ветер. То выше, то ниже. То выхватывает выше. Но ветер очень тугой тяжелый ветер. Не просто на такой ветер работать. Молодой голубок. Задавливает его дальше. Крыло не убирает. Это хорошо. Так она шмаляет на ветер. Хорошо пошли. Только выйдут ли в такой ветер, вопрос. Как ряба на ветер насильно идет, пожалуйста. Ввинчивается в этот ветер. Вторая две сбоку. Как вкопанная. Вот там
уже, не знаю, полгоры выше, наверное. Очень высоко. Ну, блин, настолько быстро поднимается, что вообще несколько секунд и уже вверху. И хвост хорошо держит, ну крыло не дорабатывает немножко, конечно. Но очень высоко. Буквально моментально. Держится она там или нет, не знаю. Вон две сбоку уже подопустилась. Она уже здесь. Отбор голубей продолжается. Так, а те шрявые.